Очень удивлена. Вот это вот лицо так и есть, мужчина с носом. А вот здесь новое лицо появилось. Очень похоже на кое-кого. Одного парня. Когда я сейчас попробовала немного соли, которую приготовила, я поняла, что программа на проклятие, на кровь, которая сделана, подкреплена оговорами. Оговоры такого характера, как кто, если будет проклятие это с крови снимать, тот будет, видимо, страдать еще больше. Вот что-то типа такого сверху положено. Поэтому, снимая проклятия родовые, заделанные на кровь, нужно, ну, не только родовые, и, соответственно, проклятия. Если у вас были проклятия на кровь сделаны в роду, то не могу никак собрать мысли. Ой. Кровь просто бежит очень сильно. То, соответственно, и в этой жизни у вас будут появляться люди, которые будут вам делать черную магию на вашу кровь. И поэтому нужно придумать какой-то обряд со словами, именно используя вот эти вот оговоры, которые нужно нейтрализовать, убрать. И очень-очень подойти к этому серьезно и ответственно. Вот такие вот дела.